Так, друзья, вот еще один американец, но это не гожий совсем. Невзирая на все плюсы, один существенный минус есть. Это лакресент. Так, руки грязные, но это из-за того, что собирал виноград. Сейчас не обращайте внимания. Вот смотрите, давлю. Вроде сок есть. О! Но ягода, видите, мешочком. сказать, что вкус у него не скажешь. Действительно напоминает абрикосовое что-то. Ну, я его с этой целью и садил, конечно. Посмотрим, как он в этом году опылился, неважно. Его трепало цветы, трепало все. Поэтому, ну, такое незавидное местечко я ему выделил. Пойдет, пойдет, не пойдет, будем перепрививать. Но это кандидат у меня на удаление. Смотрите, каждый, кто как это, вроде кто перегоняет на бренде, тем нравится абрикосовый привкус, как абрикосин. Ну, посмотрим. Я их тут, аллеечку оставлю. Попробую как-то дистиллят с него. И тогда уже буду решать, удалять или нет.